Против бывшего киевского главы Александра Попова ГПУ возбуждала несколько дел. Первое было открыто еще при Викторе Пшонке. Дело закрыли, поскольку вступил в действие закон об амнистии, принятый Верховной Радой. Александр Попов впоследствии отказался от амнистии, говорит добровольно, дабы именно суд оправдал его. Второе дело открывал уже Олег Махницкий. Два обвинения слились в одно при Виталии Ереме. Сегодня Попова обвиняют по двум статьям Уголовного кодекса: превышение служебных полномочий и препятствование митингу 30 ноября 2013 года. Года на Майдане. Суд по делу Попова не из легких, учитывая большое количество участников процесса. Одних только потерпевших 84 человека из разных регионов Украины. По подсчетам активистов всего потерпевших за одну ночь более 300. Их возраст от 16 до 64 лет. Конечно, не все они являются на заседание. Прокуратура не рассылает всем повестки, а место проживания некоторых не установлено. Для суда это не стало веским основанием перенести рассмотрение дела, а вот представители потерпевших обвинили прокуроров в недоработке. Можливо, их кто-то обидел, прокуратура. Я в этом процессе первый раз, прошлый раз пришел, в эту справу, никогда не расследовал ее, не занимался этой справой. Какие у меня претензии, что следствие не нашли этих осіб. В прошлый раз было такие же хлопотания, отводы, это все на затягивание процесса. Прокуратура явно не в духе. Оно и понятно. Обвинительный акт составлен непрофессионально. Не решено много вопросов относительно доказательности и обоснованности обвинения. Об этом говорят и адвокат подсудимого, и представители потерпевших. Доказов у них э, нет. Залишите по заувагу и такие недолгие правовые документы, как обвинувальный акт. Вы слышали, что и подозреваемые, и потерпевшие говорят, что э, это недолгие документ. А почему недолгие? Потому что э, Якби в діях Олександра Павлича містився хоч якісь там ознаки складу злочину були, вони б там би написали 10 разів. А якщо нема, так нема така прокуратура, яка в нас є. Спогоджуюся з цією позицією. Нам навіть якщо повернули обвинувальний акт, ніяких додаткових слідчих дій ніхто б не міг проводити на цьому етапі. Вже вони не проводять максимум, що б могли зробити це доопрацювати цей акт, тобто дописати просто. змінити текст. Це максимум. От. я не впевнена, що прокуратура в тому складі, яка вона є, що вона зможе щось зробити краще. Обвинительный акт против Попова представители потерпевших называют необъективным, исходя еще из одного любопытного факта. Видно, і це видно по матеріалу кримінального провадження. Справа е, не розслідувалась. Більш того, частину матеріалів я хочу довести до вашого відома, які стосуються попова, які стосуються його незаконних оборудок фінансових, вони в, е, в, в виклали в томі з ДСК, з грифом ДСК для службового користування. Ну це взагалі нонсенс. Тобто, фактично, те, що викриває попова як злочинця, вони вивели в окремий том з грифом ДСК для службового користування. Для чого це робиться? Для того щоб. громада ніколи не дізналася, в яким чином наші високопосадовці легалізують грошові кошти, вкрадені у суспільство. Наконец, многие недоумевают, почему на скамье подсудимых один попов должностные лица, которые обвинялись генпрокуратурой пшонки, экс зам секретаря СНБО Сивкович и экс начальник киевской милиции Коряк недосягаемы для следствия. Но участники процесса хотели бы видеть на суде и Януковича, и Захарченко, и Клюева. В общем, Попов может оказаться единственным подсудимым крайним. Такий риск есть, и я не выключаю, что так может быть. Это было политическое решение, визначити причетных, виновных в том, что на самом деле И до этого времени эта политическая складова, как на меня, она еще не снята. В деле по разгону митинга 30 ноября 2013 года обвиняемых много. Прокуратура говорит, в доступе один попов. Мы заметили прокурору Сергея то экс-глава администрации Януковича, не в бегах, Алюлочкин тут. Какие его него по справе? Это как раз и показывает то, что гораздо проще вести разговор, скажем, о наказании стрелочников, нежели об архитекторах режима, архитекторах вертикали власти Януковича. То есть те, те люди, которые непосредственно были причастны к политическим решениям, гораздо проще найти, ну и наказать исполнителей, то есть от которых мало что зависело. А очевидно, что архитекторы как раз, видимо, и нашли общий язык с архитекторами нового политического режима, то есть которые которые, скажем так, не совсем удачно пытаются сегодня выстраивать в Украине. Итак, мы видим тенденцию. Ныне открыта масса дел против представителей бывшей власти. Отметим и другую закономерность – серию подозрительных самоубийств среди бывших должностных лиц. Мы поинтересовались и у Попова, видит ли он сегодня риски для собственной жизни. Час таки неспокойный. Я не могу сказать «не», не могу сказать «так». И, и, и Эксперты говорят, подобные дела против уязвимых отставников направлены на то, чтобы отвлечь внимание людей, тогда как многих реальных преступников не наказывают. стенами КГА собралось больше трех тысяч человек. Привела их сюда безвыходность. Говорят, что не могут оплачивать коммуналку, ездить по новым ценам в общественном транспорте и покупать хоть какую-то еду. Возмутило третий за год подорожание хлеба в Киеве. Пришли высказать свое возмущение избранному мэру Виталию Кличку. Не знаю, сколько он зарабатывает, но я на свою зарплату не могу себе позволить ездить и платить такие коммунальные услуги, которые сейчас, ну, которые цены установили. У меня просто не хватает денег. Я поэтому и пришел сюда, чтобы протестовать против этого. Если минимальная зарплата 1200, а на проезд уходит 600-700 гривен в месяц, это нормально? Жизнь такая не устраивает цены. Но были на митинге такие, кто отворачивался от камер и не хотел говорить, по каким причинам сюда пришел. Вы вы не знаете, против чего сюда пришли? Я сам по себе. Забыли? Забыла. Вы, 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 вы не знаете, против чего сюда пришли? Нет, не знаю. За проплаченные митинги МВД будут сажать до пяти лет. Проплаченным фейковым митингам и демонстрациям должен быть положен конец. Как мне стало известно, сегодня на Крещатике за деньги будет собрана толпа в 3000 человек с целью проведения фейкового митинга против политики президента, правительства и Киев администрации. Цена участия за одну голову пришедшего – 150 гривен. При этом на руки каждый тетушка получит около 100 гривен. Остальное себе заберут тушководы. У меня пенсия 1600, цены выросли в 3-5 раз, лекарства раз в 5, люди будут умирать от болезней и отвратительного питания. Скоро, наверное, будем жить, как в Эфиопии. Экономлю на всем. Вот такие баталии вокруг митинга под Киев администрации разразились в соцсетях. Политологи же советуют нардепам посчитать, на какие средства выживают киевляне. И не видят ничего странного в том, что кто-то придет подработать на митинге. Господину Геращенко стоит поднять государственную статистику и посмотреть, что в Украине от 500 тысяч до 3 миллионов безработных. И эти люди скоро будут продаваться не за 100 гривен, а за коробку чая и пачку сахара. Подобный митинг проводится уже в третий раз, но вы ничего не меняется. Цены растут еще больше, а власть не слышит людей. Ну ничего же мы делать тоже не можем. Мы законопослушные граждане, мы не можем делать более радикальные действия. Мы призываем власть к тому, чтобы она нас услышала. Что бывает, если власть нас не слышит, нам показывают прошлогоднее событие. Но результат такие есть. Кличко пообещал не поднимать квартплату в Киеве, ведь это единственный тариф, который устанавливает столичная власть. Правда, выполнит ли власть это обещание – большой знак вопроса. 12 марта среди бела дня в центре Луцка было совершено нападение на второго секретаря Волынского обкома КПУ Александра Канановича. Повалили меня, начали наносить удары руками и ногами по туловищу и по ногам. Били сознательно так, чтобы не было синяков на лице. Один из них начал кричать, мы отзор, мы участники АТО, и тебе пристрелят. Тебе скотина никакого правосудия не будет. Мы будем держать на тобой сами правосудие. К счастью, об исчезновении Александра стало известно его близким и общественности. И тогда нападавшие решили отвести его в отделение СБУ. Братья Кононовичи, известные коммунисты с Волыни, Михаил, лидер комсомола Украины, говорит, что атаки на них происходят регулярно. Таких происшествий за последний год было целых четыре. Это связано с их партийной принадлежностью и неугодной гражданской позицией. Нападавшие, по словам Михаила Кононовича, это экс-представители правого сектора, активисты и даже работники СМИ. Это э, депутат городского совета Павел Данильчук. И некий гражданин Мерчук в этой же банде Даманская, это журналистка громадского ТВ Волыни. Ну, я, это всякий сброд, который не нашел себя, ни разу не было, не было возбуждено уголовного дела. Ни разу, еще раз повторю, все попытки нашего похищения и избиения были с огнестрельным нарезным оружием. Михаил Кононович связывает подобное происшествие с оппозиционностью партии, которую представляет. Также в Украине грядут местные выборы, а Компартия имеет доверие общественности, что невыгодно властям и олигархам. Зачищают политическое поле на, на Волыне. Правая рука Коломойского, палыця, Волынь. У нас на Волыне проблемы. Похищение, драки, все что угодно. С работы увольняет коммунистов. Коломойский и Днепропетровская область. Днепродержинские коммунисты, видите, чудес на свете не бывает. И вот по вчерашнему похищению моего брата Александра, первую волну истерии начались откуда? Волынский новый интернет-ресурс подконтрольный олигарху Палыцу. Действительно, этот сайт полон новостей, фото и видеоматериалов о вчерашнем происшествии. Это не первый раз, когда мы наблюдаем необоснованные нападки на коммунистов. Это системное преследование оппозиции, которое уже перерастает в такую себе охоту на ведьм. В Компартии говорят, что борьба с инакомыслием, с оппозицией режима в Украине может привести к подрыву всех гражданских прав в стране.